вам пишу. Чего же более? Что я могу еще сказать? Теперь я знаю, в вашей воле меня презрением наказать. Но вы к моей несчастной доле хоть каплю жалости храня, вы не оставите меня. Сначала я молчать хотела, поверьте, моего стыда вы не узнали б никогда, когда в надежду я имела хоть редко, хоть в неделю раз в деревне нашей видеть вас, чтоб только слышать ваши речи, вам слово молвить, и потом все думать об одном, и день, и ночь до новой встречи. Но говорят, вы нелюдим, в глуши в деревне все вам скучно, а мы ничем мы не блестим, хоть вам и рады простодушно. Зачем вы посетили нас? Глуши забытого селения я никогда бы не знала вас. Не знала бы горького мучения. Души неопытные волнения смирив со временем. Как знать, по сердцу я нашла бы друга. Была бы верная супруга и добродетельная мать. Другой. Нет. Никому на свете не отдала бы сердце я. То в вышнем суждено совете, то воля неба я твоя. Вся жизнь моя была залогом, свидание верного с тобой я знаю. Ты мне послан Богом, до гроба ты хранитель мой. Ты в сновидениях мне являлся незримым. Смело ей себя вверяю.